Таксист, выбежав из машины, побежал в первую очередь смотреть на свои повреждения. Езда по российским дорогам – задача, мягко говоря, нетривиальная. Особенно, если вы ездите в большом оживленном мегаполисе типа Москвы и еще и на мотоцикле. Потому что если на автомобиле ты относительно защищен, то на мотоцикле нужно быть гораздо внимательнее, и все равно ты никогда не будешь на 100% ни от чего застрахован. Потому что очевидные вещи, когда ты там можешь перестраховаться более медленной ездой или там смотреть по сторонам, они не всегда помогают избежать всяких нештатных ситуаций. Смотреть нужно и наверх, прилететь может и снизу, прилететь может спереди, сбоку и откуда угодно. И вот несколько дней назад, если вы видите, сзади меня стоит моя гантеля, которая была новым почти мотоциклом, но немножко ее несколько дней назад подрихтовали, потому что я попал в абсолютно идиотское ДТП. Зачем я снимаю это видео? По двум причинам. Первая причина для анализа и для того, чтобы вы посмотрели, что происходит с гантелей после падения, потому что мне постоянно сыпятся в личку эти вопросы. Это связано и с дугами, и не с дугами. И все, кто хотят купить, спрашивают, что же бывает с этим типа хрустальным мотоциклом, когда он, не дай бог, падает на бок. Спойлер. Гантеля, она крепкая, потому что железная. А второе, это видео в случае когда-нибудь, если я буду этот мотоцикл продавать, я сохраню, потому что ДТП оформлялось, и это ДТП первое для этого мотоцикла повиснет в базе, что очень печально. Для тех, кто не знает меня, с вами я, Антон Больших, и мастерская Антоха Гараж. Я езжу на вон той гантеле. Это уже третья моя гантеля по счету. Это мой любимый мотоцикл. И ситуация, которую я вам сейчас опишу, только подтвердила мою уверенность в том, что я люблю этот мотоцикл всем сердцем и прям ездить еще на нем планирую. Все подписчики моего телеграма, кто просто подписан на меня и смотрит сторис, или подписан на мой телеграм-канал, где я делюсь своими мыслями, уже давно знают все обстоятельства произошедшего. Если вы хотите узнавать первыми о новостях, которые происходят у меня как в мастерской, так и в мотожизни, так может быть и в какой-то личной жизни, обязательно вот можете подписаться. Аудитория потихонечку растет. Видимо, народу интересно, поэтому это мотивирует писать и так далее. Так уж получилось, что в один из выходных дней я чисто случайно пересекся в центре с одной своей знакомой. Мы посидели, попили кофе, поболтали, и я вспомнил, что у меня дома отключили горячую воду, а у моей знакомой внезапно горячая вода дома есть. Она мне говорит: так поехали домой, помоешься. Я такой: прикольная идея, поехали, но только у меня второго шлема с собой нет. Она такая: ну не вопрос, сейчас я такси вызову. Ну, она вызвала такси, я прыгнул на мотик, поскольку дело было в центре, навигаторы там глючат, и я такой думаю, я примерно же знаю, куда ехать. И я прыгаю на мотоцикл и думаю, сейчас я проеду за этим таксистом, ну так, аккуратненько, никуда не спеша, там, держа дистанцию, все дела. И дальше, когда уже мы выедем напрямую на дорогу, я поеду чуть быстрее. Как я офигенно помылся, я думаю, вы уже понимаете, поскольку это видео вы смотрите. Потому что именно с этим, таксистом у меня и произошла авария. И ближайшие 7 часов душа я не увидел, а теплого в этот день тем более. Я просто спокойно ехал по безлюдным переулочкам воскресной Москвы, никуда не торопился, держал большую дистанцию. На мне был базовый экип, черепаха такая закрытая, то есть со сплошной тканью, с достаточно хорошей защитой. Куртку я не одеваю в такую жару. Мото-джинсы, которые на мне сейчас, боты, которые на мне сейчас, и шлем. И, как обычно, я был, естественно, без перчаток. Шлем, по-моему, был открытый или уже не помню, но это не важно. Значит, таксист в один прекрасный момент вдарил по тормозам.
Я увидел это заблаговременно, как я думал, остановился с достаточной дистанцией. Похоже, что у него завис навигатор. Еще плюс он где-то вдалеке, возможно, увидел кирпич, который там был на горизонте. И он решил, что ему надо налево, на Т-образном перекрестке, который он проехал. Решил просто включить заднюю и поехать назад. Получилось из этого, как вы можете наблюдать сейчас на видео, не самая приятная картина. Я увидел сразу, что он включает заднюю, причем, как видно на видео с регистратора, я начал откатываться назад уже когда задняя передача включилась. Далее он сначала начал сдавать медленно, потом начал разгоняться. Я немножко откатился назад, понял, что это абсолютно бесполезно. И внезапно, то есть у меня как-то голова работала сама по себе. Внезапно я понял, что у меня есть шанс уехать налево раньше него и разойтись с этим всем делом. Я просто включил первую передачу и дал по газам. Но чуть-чуть не успел, и удар пришелся прямо моим правым боковым кофром об такси, которое уже активно ехало назад значительно быстрее, чем успел тронуться я вперед. Как итог, естественно, я сразу упал налево. Дальше было все очень интересно, вернее, ни хрена не интересно. Я встал с мотоцикла, у меня первые эмоции, естественно, наверное, какой-то шок, хотя я полностью в адеквате, даже достаточно спокойный. А вот подругу мою трясло в тот день сильно, она, конечно, стресса пережила. Но пусть лучше она будет в такси, потому что мне страшно представить, что было бы в похожей ситуации, если бы она сидела у меня пассажиром, потому что там вот зона удара – это как раз место, где у нее была бы нога. Но, наверное, с пассажиром я бы такие приколы отчебучивать не стал и просто стоял бы наглухо, просто потому что морда, конечно, очень дорогая, ее дорого бить, но всякие приколы подобные проворачивать с пассажиром – это крайне рискованно. Лучше так не делать, потому что, напомню, как я уже, возможно, где-то говорил, не знаю, вышло то видео уже или еще нет, но когда вы сажаете сзади пассажира, то вы несете за него полную ответственность. И что бы ни произошло, если, не дай бог, это тем более еще и будет ваша вина, то это прям беда-беда. Поэтому с пассажирами и пассажирками будьте, пожалуйста, поаккуратнее. Я довольно удачно спрыгнул с мотоцикла, выключил зажигание и только потом стал анализировать, что произошло. Таксист, выбежав из машины, побежал в первую очередь смотреть на свои повреждения. Я это сейчас тоже покажу, вставлю видео, но это уже видео не с моего видеорегистратора, а с камеры дома, напротив которого произошло это событие. Камера записала целых 3 удивительных для меня события. То, как я спрыгнул с мотоцикла, то есть я приземлился на ноги и на землю не упал. Именно благодаря этому я не пострадал. Я понятия не имею, как так произошло, потому что мое последнее падение на мотоцикле было достаточно давно, наверное, году в 21-м, а ДТП последнее у меня было, наверное, году в 16-м или даже в 15-м. То есть, в общем, давно. Падать я не учился, и, естественно, я просто не представляю, как так. Вот у меня какие-то рефлексы сработали, и что-то произошло. Второе, это то, что в первую очередь таксист побежал не к сбитому человеку, а смотреть на свой бампер своей китайской какой-то помойки. Простите за выражение, но я очень плохо отношусь к китайскому автопрому. В принципе, не только к таксистам, но в принципе китайский автопром и его наводнение им российского рынка сейчас меня приводит в жесточайшую депрессию. То есть, куда мы катимся, мне совершенно непонятно. И третий момент – это то, что пара, которая шла с коляской по тротуару в момент ДТП, обернулась, посмотрела и даже не остановилась узнать и спросить, что произошло. Это много может сказать о том, в каком мире мы живем и вообще стоит ли рассчитывать на какую-нибудь помощь прохожих в случае чего. Кстати, сразу хочу выразить респект одному человеку,
Это житель дома, не буду его называть на всякий случай, потому что я не спрашивал на это разрешение, мало ли. Человек вышел буквально через несколько минут после ДТП, оставил свой контакт, я написал ему в WhatsApp, и он поделился со мной записью с камер видеонаблюдения, потому что увидел, что происходило, и сказал, что давай я достану, то есть у всех жителей этого дома есть доступ к камере, которая висела прямо напротив. Прям респект этому дядьке, я ему потом написал в WhatsApp, что типа там большое спасибо, все дела, на что он ответил мне одной простой фразой: я просто не люблю, когда врут. И прям огромный респект. А второй респект у меня сотрудникам службы скорой помощи, потому что пока мы там стояли, никакая помощь мне, слава богу, не требовалась, но пока мы там стояли, 3 скорых помощи проезжали мимо, и каждая остановилась и поинтересовалась, не нужна ли какая-то медицинская помощь. В этом смысле я прямо очень рад, что у нас есть такие сотрудники скорой помощи, которые могут всегда прийти на эту самую помощь. Это прям большой респект, ребята, ваша профессия очень нужна. Через несколько минут после того, как я пытался поговорить с водителем, выяснилось, что он слегка глухонемой и может произносить только какие-то бессвязные звуки и, возможно, вообще плохо понимает, что я ему говорю. Если честно, для меня было удивлением, что таким людям разрешается работать в такси. Ну, ладно, окей. Потому что на самом деле за пару секунд до падения я начал уже и сигналить. Но, как выяснилось, это было бесполезно. Так что имейте в виду, что сигнал, он тоже не всегда может сработать. Я просто рассчитывал, что меня услышат. В некоторых подобных ситуациях, когда машины сдавали задом, сигналить, или когда зажигание было выключено, и я стоял рядом с мотоциклом, который валили на меня, это был УАЗ Патриот, сдавал, прямо в кофр уперся. Это на Фыжере еще было давно. То есть помогало даже просто закричать, потому что других вариантов не было. То есть этот Патриот раздавил бы меня прям этим мотоциклом, и ничего бы там от меня не осталось на самом деле. То есть мы постоянно вот такие вот ситуации, бывает, попадаем. Надо всегда смотреть, чтобы нас было видно, всегда как-то стараться делать какие-то выводы. Безусловно, без комментариев про водителя, потому что, ну, честно, сначала я был спокоен, но когда я понял, что он хочет до меня донести, а там уже писали там в заметках на телефоне, чтобы хоть как-то друг друга понять, мне в какой-то момент очень, конечно, хотелось ему втащить конкретно, потому что он начал быковать, что типа меня там не было, я очень быстро ехал и влетел в него. Да вот, конечно, вот я ехал прям 200 км в час, вот по этим маленьким переулочкам в центре меньше я ехать совершенно не мог. Глупость совершенно полная. То есть он, конечно, стал поспокойнее, когда ему показали видео, и он понял, что меня виноватым сделать не удастся. И вот тут вот урок номер один, который, ну, совет номер один, который я вам дам. Ребята, видеорегистратор штука очень полезная. В ситуации, если бы не было никаких записей с камер, реально я бы запарился доказывать, что это не я въехал, а въехали в меня. Регистратор и плюс камеры, висящие на доме, но в центре, понятно, кругом камеры, а вот где-нибудь на окраине или за МКАДом камер может и не быть. То есть ситуация могла бы быть иной, и она могла бы обернуться очень неприятно для меня. Я и так, получается, по сути, ДТП оформил на почти новый мотоцикл, который я еще зимой купил с пробегом 2000 километров. Сейчас на нем там 7 с копейками, то есть я 5 проехал за вот эти вот полсезона прошедшие. И внезапно на нем виснет ДТПшка, которая сама, даже за сам факт ДТПшки, не учитывая никакой стоимости ремонта, уже снижает стоимость этого мотоцикла на какую-то определенную сумму. Что, естественно, мягко говоря, неприятно. Это рождает вопросы при продаже, потому что мотоцикл достаточно свежий. И, в принципе, ну, это как-то, обидно немножко, потому что я этот мотик очень люблю. Я его, берегу, я не планирую его продавать. Я минимум еще там 20-30 хочу на нем проехать, а может быть и больше. Поэтому, собственно, данная ситуация меня немножко, естественно, расстроила. Но еще больше меня расстроило, что, естественно, вот я стою, у меня лежит мотоцикл, все это происходит на перекрестке, не на оживленном, но все равно там кто-то ездит, объезжает, там этот таксист что-то пытается там про навигатор мне рассказать, еще про что-то. Я звоню 112,
пытаюсь вызвать сотрудников, они говорят: а что, Европротокол пишите? Я говорю: зашибись вы со своим Европротоколом, у нас тут, во-первых, водитель глухонемой, во-вторых, он вину свое, похоже, не признает, вот, а в-третьих, давайте к нам, ну, сотрудников, потому что я боюсь, что мне суммы Европротокола на ремонт не хватит. У меня как бы мотоцикл стоит 2,5 плюс, и запчасти на него стоят дорого. И, естественно, я хотел бы оформить ДТП нормально, чтобы у меня потом не было вопросов. Поскольку данная ситуация уж произошла, и я, естественно, был признан невиновным, потому что там все доказательства прям налицо, включая показания свидетелей, естественно, я буду трясти страховую по максимуму. То есть, если сумма меня не устроит, я разберу, поищу скрытые дефекты и поеду в независимую. То есть, я буду бодать эту ситуацию до последнего, потому что эта ДТПшка в базе, она даром не пройдет, это точно. Ну и, соответственно, они такие: ну тогда приезжайте вот туда-то в отдел, оформляйте. Я попытался это донести до таксиста, он отказался. То есть он сказал, что типа я ничего не понимать, там, ну, типа написал что-то. Я типа вообще тут такая, я не такая, я жду трамвая. И, значит, соответственно, я звоню туда еще раз, уже перезваниваю по этому номеру сотрудника, ну, это, короче, отдел ДПС. Говорю, что таксист никуда ехать не хочет, все дела. Они такие: ну сейчас мы пришлем к вам типа кого-нибудь, экипаж ДПС. Экипаж приехал, что-то там поговорил с сотрудником, он отогнал чуть-чуть, что-то поговорил с таксистом, он отогнал чуть-чуть машину, я поднял мотоцикл, они удивились, что я поднял гантелю в одиночку, мотоцикл как бы большой, на самом деле поднимается он достаточно легко. Ну как бы мотоцикл стоит. И они такие: ну вот, все, едем, там ехать 5 минут. Они, короче, все благополучно уезжают. Я сажусь на мотик, надеваю шлем, заводить, а он не заводится. Потому что пока он лежал 25 минут на боку, естественно, в крайние цилиндры наверняка натекло масло, и стартер не может это дело провернуть. Это был печальным фактом. Потому что мне пришлось откатить мотоцикл на ближайшее парковочное место и вызвать такси до отдела, где я провел следующие примерно 6,5 часов. Потому что вот какой респект мой сотрудникам скорой и порядочным жителям домиков в центре, и какое же негодование у меня работой сотрудников ДПС. Потому что они такие: ну, у нас не хватает сотрудников, у нас вот всего 4 в смене в отделе, и мы ничего не можем сделать. Оформляет ДТП только один человек, который... Сначала мы очень долго писали объяснение, потому что этот глухонемой товарищ его почти все у меня списал. То есть он абсолютно, вот он просто не понимал, что писать. И если я справился там минут за, там, не знаю, 15-20, то он писал его больше часа. И это было прям, ну, туго, учитывая, что я еще приехал без зарядки, без всего. Я там в экипе, у меня садится телефон. Ну, короче, дерьмовая ситуация. Он еще там у них в этом на минус первом этаже в отделе не ловит нифига. И я, короче, одному другу там написал, он там не может ко мне приехать, там туда-сюда. Я просто даже не понимаю, то есть мне смотаться до мотоцикла за зарядкой или ждать. Потому что когда этот чудик дописал все-таки объяснение, сотрудник ДПС, этот, который оформлял ДТП, внезапно уехал на какое-то срочное ДТП с пострадавшими на набережной. Там что-то было, какие-то 3 машины, сказали. И пока оформляли, в них еще 4-я приехала. Зашибись. Ближайшие несколько часов прошли в ожидании сотрудника. Потом сотрудник приехал в отдел, и я слышу такие слова: а вы что их еще не оформили? Я их оформлять не буду, делайте с ними что хотите. Я такой думаю: вот это вы себе позволяете словечки, ребята. Как бы я нормально, ну как бы с уважением отношусь к работе сотрудников ДПС, но вести себя так, еще и в присутствии людей, которым вы, ну пусть будет так сказано, оказываете услугу и обязаны это сделать, и плюс ко всему на вас как бы не сильно много управы, потому что как бы обычно вы работаете с пострадавшими, и все там делают и так, что вы скажете. Но если честно, это прозвучало ну прямо оскорбительно. Я уже начал в сторону того, чтобы искать знакомых, чтобы как-то на это повлиять, думать, потому что я
абсолютно понимаю, что все мои права в данном случае ущемляют, меня маринуют просто и на меня просто забивают, кладут большой толстый болт. Это крайне неприятно осознавать, учитывая, что мотоцикл у меня стоит хрен знает где. Если у меня сейчас сядет телефон, я даже этот переулочек запарюсь искать. И что мне, собственно, делать? Он же даже не заводится. Может быть, он постоит, масло стечет и заведется, а может быть, мне надо будет вызывать эвакуатор или ехать за своим фургоном. И вообще, вот ситуация, ну, дерьмо откровенное. Я там постил какие-то сторис, что там, ребята, все дела. Потом ситуация начала разруливаться, приехала другая моя знакомая уже на мотике, постоянная клиентка. Привезла пауэрбанк. Таксист, который тоже оформлял ДТП, дал зарядку от айфона. Это вообще просто. Я говорю, есть зарядка для айфона. Он говорит, зарядка, провод есть. В машине в бардачке лежит, на, ключ иди сходи. То есть незнакомый мне таксист просто в отделе дал мне ключ, сказал, где стоит машина, и сказал, на, иди в бардачке, возьми ключ. Что с этим миром происходит? Ну ладно, я сходил, взял зарядку, потом ему, конечно же, ее вернул. Спасибо, потому что ехать до мотика надо было вдвоем, шлем я оставил в мотике. Ну, короче, очень все сложно. Вроде бы ситуация ерунда, но итог – это 7 часов потерянного времени, а все оформление, пока сотрудник писал определение, заняло 15 минут. И то есть вот 6 часов жизни просто в трубу. За это время в рабочий день можно на довольно приличную часть этого ремонта заработать. Поэтому меня очень сильно убивает работа вот подобных служб. Я понимаю, что этих сотрудников сокращают, и, возможно, у них есть какие-то сложности. Возможно, работать в таких структурах непросто, и, возможно, даже в каких-то моментах не очень престижно для кого-то. Но с этим надо что-то делать. И это, если честно, прям очень неприятный такой сюрприз с точки зрения нашего государства. При том, что мы очень во многом продвинулись вперед, то есть у нас очень классные госуслуги, у нас много всего по записи, много всего можно сделать онлайн. Ну почему не допилить нормально систему оформления ДТП? Я вот лично, при любых обстоятельствах Европротокол писать, до последнего не буду, потому что всегда знаю, что может не хватить суммы. Мама у меня один раз притерли ее, один раз написала Европротокол, ей вообще по какой-то причине отказали в выплате. То есть это было довольно давно, я уже не помню всех нюансов. Что-то вот не понравилось, и ей просто отказали, она не стала бегать, судиться и спорить, потому что сумма была не та. Естественно, в отделе уже виновник согласился с тем, что вина там без вопросов. Ему, кстати, почему-то даже не выписали штраф. Интересно, почему? То есть я вообще до этого ДТП почему-то был уверен, что движение задним ходом приравнивается к движению по встречной полосе и карается лишением прав. Как же я был удивлен, что это карается всего лишь штрафом 500 рублей, по-моему. Несмотря даже на то, что это пешеходный переход и там перекресток и все остальное. А если бы там шел пешеход, собственно, что бы было? Последствия были бы, наверное, гораздо серьезнее и печальнее. Такая вот примерно история. Давайте перейдем наконец к повреждениям. Итак, друзья, начнем с места удара. Прямо вот в этот хромированный молдинг по факту прилетел бампер автомобиля, разбив этот молдинг. Цена молдинга, около 5000 рублей. Всего лишь оказалось. Я почему-то думал, он стоит десятку. Есть они также на Алиэкспрессе, но на Алиэкспрессе он стоит дороже нового оригинала. Поэтому рассматривать покупку различной китайской шляпы на гантелю не вижу смысла. Далее, естественно, у нас покоцана крышка. Тут осталась краска таксиста или пленка. Не знаю, что это. И царапки там, естественно, тоже есть. Возможно, ее надо красить, возможно, ее надо полировать. Тут вряд ли будет видно, но на некрашенной части тоже есть царапки. Я к этому отношусь спокойно, но неприятно. Когда ты говоришь о мотоцикле, который был в состоянии нового до события, естественно, это печально осознавать. Кофр прекрасно открывается, прекрасно держится. Конечно, я потом разберу пластик и посмотрю верхнее крепление на предмет трещинок. Они возможны, потому что удар был достаточно сильный, но пока предварительно все с кофром в порядке. Вторая сторона пострадала гораздо больше. Здесь у нас тоже коцки на боковом кофре. Я всегда говорил, что лучшие слайдеры — это боковые кофры. Здесь у нас ничего
как бы страшного нет, но тоже царапки на краске, тоже поврежден молдинг. Здесь довольно много на хроме всяких глубоких выемок. Вот. Этот молдинг я пока не заказывал, правый уже заказал. Здесь как бы вопрос в том, что правый просто был в России на складах, а левого не было. Я его буду заказывать, вероятно, позже. Что касается дуг безопасности, левая дуга отработала прям на все 100. Не пострадал, как видите, пластик, закрывающий кожух радиатора, но поцарапана туманка и пластиковый алюминиевый корпус, которую я недавно поставил новую. 2 новых туманки нано я поставил вместе с проводочками, заказывал их из Германии, потому что у меня еще стояли туманки предыдущего поколения. Они как раз сменились в конце 2017 года, а у меня мотоцикл начала или середины. Значит, одно из очень неприятных повреждений у нас вот здесь. Это вот этот вот хромированный пластик, который не покрасишь и ничего с ним не сделаешь, покоцан, его только менять. Сейчас заказывать не буду, буду смотреть по ситуации, может быть, зимой займусь. Вот здесь у нас поцарапан так называемый кондиционер. Неприятно, потому что в этот матовый цвет будет трудно попасть, возможно, я заменю деталь. Вот. И поцарапана вот эта вот накладочка ветрозащитная довольно сильно, но она спасла подиум, потому что до этого на предыдущих мотиках, когда я падал, я перетягивал подиумы дважды. Значит, внизу краска повреждена вот на этой вот детали нижней, чуть-чуть в самом уголочке, то есть это тоже покрас детали, что обидно. И на самом деле вот сейчас кажется, что все ок, но на самом деле довольно-таки прилично пострадало зеркало. Вот, оно как бы складывается и работает, но у него, во-первых, коцанный корпус, коцанная накладка, на корпусе тоже есть царапки. Крепежи пострадали не сильно, но повреждения все-таки есть. И самое хреновое, что у него не очень хорошо. Вот то лучше фиксируется механизм, то как-то хуже. Что-то, короче, с механизмом там случилось. И, скорее всего, зеркало я тоже в итоге куплю новое. Грузик руля чуть-чуть поцарапан, прям еле заметно, но поцарапан, и отломился кончик ручки сцепления. Кончик я, конечно же, сохранил, но ручку заказал новую, оригинальную. Был вариант взять бэушку, но она вся была не идеальная. На этот мотоцикл хочу красиво. Ручка стоила порядка 8 с лишним тысяч рублей. Никакие тюнинги я сюда ставить не хочу. Пусть будет новая. Страховка заплатит. Естественно, я пока просто предварительно куплю эти детали, ремонтировать что-либо я буду только после получения страховой выплаты. Вот, пробег на данный момент. Значит, после ДТП я уехал сам. То есть мотоцикл постоял какое-то время и... Ну, то есть, пока оформляли ДТП, масло стекло, я прокрутил колесо на 6-й передаче, ну, за колесо прокрутил двигатель, и все спокойно завелось. Да, он подымил немножко, но все поехало, все в норме. Кстати, вот этот вот телефон все время ругается, что его надо обновлять, но обновиться не может. Это Motorola Defi 2021. Обновиться он не может, потому что его кто-то прошивал и разлочил или что-то такое. Может быть, кто-то знает, как это убрать. Если знаете, подскажите, пожалуйста. Буду благодарен, потому что я с этим не дружу. Такая вот она гантеля. Классный мотоцикл. Просто обожаю его, ребята. Я просто нашел свое. Безусловно, он подходит не для всех. И... это ни в коем случае не реклама, не покупайте ни в коем случае гантелю, оставьте хорошие варианты на рынке нам, потому что хорошую гантелю купить очень тяжело. И обычно хорошие варианты, они все продаются по верху рынка, а люди, которые только начинают дорастать, смотрят вниз. Так что здесь ситуация такая спорная. В общем, не покупайте, ставьте дизлайки, лайки, комментарии, пишите, обязательно буду рад послушать любые ваши мысли. Подписывайтесь на Telegram, поставьте обязательно колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых интересных роликах. С вами был я, Антон Больших, и мастерская Антоха Гараж. Всем удачи, берегите себя, всем пока!